Разобрал дверь на Opel Vectra B на ушастике. Был такой стук, появился. Вот такой. И, короче, вовнутрь я залез, начал искать причину. Причиной была вот эта вот фигня, шатается он. А оказывается, можно было просто отсюда закрутить болтик вот этот и все. И она тарабанить перестает. Вот. И все. Двери можно было бы и не разбирать.